Что-то ливая тоже, я смотрю. Отлично. Только начали. Отличное начало. Так, странно. Почему не могу обучиться инженерному делу дальше? Hey, can I help you? Alrighty then. Найс, теперь группу по новой собирать. Так они уже там. Понял. Так, меняем тогда название на общее какое-нибудь. Вот это вот весь мусор. Надо будет скидать. Так. King's honor, friend. Так, окей, нормально освободили.
What can I do for you? Go with Интересно, есть ли квесты? Не знаю, там кастомные или еще какие-нибудь. Так, они у нас 32, 31, 29, 31. А, я 31, я уже и заметил. Совсем забыл. Впервые такое. Вчера так хорошо покачался. Так, а какой онлайн, допустим, вот сейчас, если посмотреть. Две 700. Такое-то время. Ну, выходный. Все-таки.
представляю, сколько по вечерам. Особенно по выходным. Блин. А эти, правда, я и забыл. Что для этих очков нужны предыдущие. Точно. 8. 8, 7. Так, ну вот моя любимая локация слева. Та самая, которая как-то уже говорил на стриме. Правда, я тогда за охотника играл. Для Орды тут просто квесты. А для меня же защита деревни. Так. Тут у нас квест какой-то. Возьму на всякий случай. The Kirin welcomes you, friend. Dalaran shall never be destroyed. Light bless you.
Блин. Сундучок всего лишь декорация. Так, тут, наверное, уже можно плыть. Так. А вот и столица. Значит, надо где-то еще здесь идти. Странно, что нельзя вот эту способность использовать против нежити. Все-таки я паладин. Против драконов можно. То скоро, уже скоро пойдем внутрь. Интересно, что они там делают. Где они там?
Так, надо убавить звуки. Блин, хорошо, хоть напитки есть. Это как-то забыл. Блин, засекла. Ну ладно, хрен с ним. Ух ты. А ножичек-то хороший.
Так. Рарники есть. Или? Не вижу. Там только сундук вижу. М. Не, нету. Отличный просто ролл. Так, ну получается, да, нету. Феттеред Спирит. Мыслил Лейтер. Так, ну там уже точно ничего не будет.
Ну да, никаких рарников. Найс. Ботинки.
первый кусок красного сета. Ну, такое себе. Для хила, конечно, сойдет, наверное. Учитывая, что я не знаю, что у него там за оружие. Угу. Значит, мы еще рассетнем один раз. Окей. Ну, окей, я не против. Учитывая, что там рарники хорошие. Рарники хорошие. Так, грейвярд. Так. Да даже у этого чувака он ремень вполне неплохой. Дальше вот Iron Spine, вот у него хороший нагрудник. Ух. Я бы взял. Ашир, шея. Тоже взял бы. Fallen Champion. Перчатки взял бы, конечно же, и меч хороший у него. И выглядит офигенно. Ресетнули? Ресетнули.
Ой, непонятно, сколько у меня там еще по квесту осталось. Ладно, пофиг, пусть дальше фармят, и посижу попью. Ой, хороший меч. Да, мне бы его надо было взять. Опа, это что за настройка? Не понял. Это, походу, тот самый новый, наверное, вход. Точно. Админы сервера же говорили. Да, этот новый рейд. И находится он прям вот возле монастыря. Новый рейд или данж, который будет вот связан с этими крестоносцами. Алым Орденом. Прикольно. Да, конечно, новый контент, наверное, в сервере это что-то. Down where? Down here, говорю. Я еще как-то смотрел видео о том, что вот скоро будет выходить, возможно, именно вот рейд или данж, связанный с этими с крестоносцами, с Алым Орденом. Но вроде бы еще не вышел. Там какой-то другой вроде бы вышел. Не помню. Впрочем, не важно. Так, то надо завалить. На, пора уже в данж идти так-то.
Последний, понял. Добиваем последнего. Интересно, есть ли кастомные квесты в это подземелье? Именно в самую первую часть монастыря. Учитывая, что в некоторые данжи добавили кастомные квесты. Именно в те данжи, у которых не было, допустим, для Альянса квестов. А вот тут неизвестно, я еще не находил. Привет, можешь помочь? Какие таланты натур для протопала на левелинг брать? Сейчас гляну. Сейчас мы в данж зайдем и посмотрю таланты. А ты именно собираешься прям с самого начала в протопале играть, да? Я просто вот в гильдии тут вот часто пишут ребята то, что они почему-то вначале играют где-то 40 талантов в ретрике, а потом они тут же начинают качать этого протпала. Не знаю почему. Ну ладно, сейчас тут гляну. Я просто в проте не играл так-то. Я обычно за ретрика играю. Ну, в принципе, вот если смотреть вот тир 1 таланты, то, на мой взгляд, Improved Devotion Aura, вот эта вот первая аура, да, улучшать ее, наверное, нет смысла. По-моему, это вообще бесполезный талант. Поэтому тут, наверное, все-таки надо брать именно то, что улучшает шанс блокировки щита. Поэтому, наверное, я бы вкинул 5 очков сюда. Так, сейчас я, наверное, напишу АФК пару минут. Может быть, даже зайду на сайт именно черепахи, чтобы там было удобнее на калькуляторе считать. Так. Значит, да. Значит, 5 в редут. Редаут. Можно закинуть. Потом вот я бы лично закидывал. Но мне вот всегда нравились вот, если вот тут вот смотреть в игре именно, то вот эти вот два таланта. Precision и Guardian's Favor. Просто потому что один из них это вот увеличивает именно длительность Blessing of Freedom. И, конечно же, КД сокращает. То есть лично для меня это всегда было хорошо. Да, тут у нас просто один чувачок АФК вроде. Вроде бы. Поэтому как-то не спешим. А хотя, может уже не АФК. Ну ладно. Мы тут вроде по-быстрому. Только рарников глянем. Сейчас. Ну и в процессе могу смотреть таланты тоже. Так, что-то тут вышло что-то из-под контроля. Все нормально. Живем. Так. Что у нас там дальше? Правда, вот эти вот два таланта в тир 2. Ну, так-то его, конечно, брал просто потому, что я играл за ретрика. Это, наверное, все-таки с другой стороны, может быть, это больше и PvP талант. Поэтому тут можно даже обратить внимание на тот, который увеличивает броню от этих, от предметов. В принципе, тоже вполне такой симпатичный талант. Но вот насчет точности, думаю, что 100% надо влить 3. Потому что все-таки, ну, точность в классике это очень важная штука. Ибо чем выше враг по левелу, тем выше шанс, соответственно, промахнуться по нему.
Я там коэффициенты наизусть не знаю, но там какая-то такая интересная фишка со всем этим. Ух ты, нифига себе. 2 шмотки. Найс лут. Странно, видимо, какой-то тут был баг. Смотрел на персонажа, вот у него было почему-то изображено то, что на нем висит мой баф этой каски. Нажимаю на его потом портрет, да, все нормально. Другой баф. Все-таки какие-то маленькие есть недочеты. Жаль, не могу. Сон пока что диспольнуть не могу. Так, сейчас я посмотрю по радару, что у нас там. Рарки, рарки. А, так, серьезно. Опять ни одного рарника. Так. Не видно. Ну вот что за бред? Какой Blood Mage у нас? Это же Last Boss, он не там стоит.
С этим радаром тоже что-то не то. Тоже какие-то баги. Странно, Танк сказал то, что рарки могут появиться после того, как мы зачистим немножечко трэш. Что-то как-то вот не верится. Не припоминаю, чтобы где-то такое было. Что на Афе, что на приватном проекте. А, это тоже так думал? Хм. Не знаю, я вот такого вообще как-то не припоминаю, чтоб такое было. Обычно всегда, когда заходишь, вот там вот слева, по-моему, стоит, один вот здесь, и еще один где-то, вот не помню. А так, чтобы зачищать еще надо было, честно, вот не помню. Нету рарников. Ну, блин, у меня же радар есть. Так, а чего это у ласт босса есть? А, перчатки разве что, и наплечники, может, хилу. Опа, интересно. Хм. А, ну хил не идет, ладно. Пусть забирает. Я разве что вот не знаю, какие есть новые способности возможные у Протпаладина в классике. Потому что я вот в курсах плюс-минус у каждого класса есть новые способности на этом сервере. Даже у Ханта, у которого без того там дофига всяких разных, ему там добавили
выстрел, который есть в этом вот, в БК. Поэтому за новые способности надо будет посмотреть тоже на сайте изменения. Нет, нет. Последний талант как раз таки вот было тот, что сейчас вот, вот этот вот Holy Shield. Вот он раньше был последний. А вот, вот это вот благословение в Sanctuary, оно было вот здесь вот. А вот этот вот талант, я не знаю, был ли он в БК, но в Личе он точно был. Я просто в БК не так много играл, не так много чего помню. Но этот талант, кстати, такой довольно интересный. Тут не написано, допустим, есть ли у этой способности КД. Поэтому, по крайней мере, можно воспринимать, что абсолютно каждый раз, когда паладин будет падать по ХП, тут же снижается урон. Это, видимо, потому что деф способностей особо таких, как бы у паладина нету. Что, по сути, все эти баблы, ну это немножко не то. Это совсем другие вещи. Так, значит, после этого, наверное, пойдем в библиотеку, а потом и в Гномериган. Отлично. Есть, кстати, еще интересный спек, в котором я, в принципе, сам играл. В основном в классике за паладина это был 0.25.26. Вот, не знаю, возможно, тебе известен этот спек. Называется Рэгбомб Паладин. Типа, в прот заходишь вот вплоть до вот этого таланта, берешь реконинг на полные 5, а потом воздаяние вплоть до сюда получится. Взять еще один пункт даже здесь. Вся суть просто в том, чтобы стакать эти вот автоатаки. И потом с одного удара кого-нибудь шотнуть, допустим, какого-нибудь разбойника или фуривара вообще на изи получалось шотнуть. Одетому паладину, конечно. Так, сейчас мы тогда зайдем в эту часть библиотеки. И я зайду на сайт. Попробую расставить какой-нибудь плюс-минус. Full prot. Если именно квесты.
Что у нас тут full prot? Ну, в принципе... А чё нет? Сейчас, допустим, лужа, она базовая способность. Она же раньше была в ветке Холли талант, да? А теперь ее убрали, эту лужу. Вот она. То есть я 30... Ой, блин. Нет, местами. Я 31 левел, у меня уже вот ранг 2 этого заклинания. Первый, я не помню, где-то на 20-м плюс-минус получил. Поэтому лужа уже будет, по крайней мере, вносить свой урон. Потом это ретри аура сама по себе. То есть АУЕ урон будет хороший. Так. Значит, смотрим. Первые 5, значит, можно в редут закинуть. Потом, ну, допустим, точность. Потом 2 сюда, в армор. Потом 1 так. Сейчас я, короче, сделаю эту ветку и скину в чат ссылку. То, как я это вижу. Слушай, а ты хочешь пройти именно просто вот левелинг, да? Прот не в том смысле, что ходить, вот танковать данжи. Или вот как раз таки именно прот, чтобы можно было спокойно зарегать данж и танчить. Хорошо, понял. Так, ну тогда... Значит, поставил бы так, так. Мгм. Интересно, вот после прот куда? Воздаяние или холли? Так, в принципе, ладно, сейчас я включу пока с экрана. Секундочку. Просто покажу экран. Ну, в принципе, когда только получаешь 10 левел, то я бы вот вкинул, допустим, вот первые 5 это редут, чтобы усилить щит. Потому что, как я говорил, допустим, вот этот вот талант, мне кажется, он вообще бесполезен. Брони и так будет дофига. Танка. Потом дальше я бы взял вот эти вот 3 таланта. Точность. Обязательно. Прям вообще must have. Дальше тут уже, ну не знаю. Можно выбрать. Либо вот эти два вкачать, либо сюда просто добавить еще, чтобы было больше как раз таки брони. Поэтому тут вот по желанию. Но если все-таки больше ПВЕ, то, наверное, все-таки лучше сюда. Потом дальше. Наверное, все-таки лучше в первую очередь взять уже баф для танкования. Который на себя ты будешь постоянно накидывать. Потому что это очень сильно усилит, так скажем. Потом, наверное, все-таки вот этот талант. Потому что пока что еще у паладина, по-моему, там таунт, я не знаю, будет у него или нет вот к этому времени, но все будет зависеть от уровня угрозы.
какой уровень угрозы сможешь создать. В смысле? А, бля. Не заметил. Прошу прощения. Точно, я не перекинул. Во. Ладно, все сначала. Да, сейчас быстренько. Короче. Вот 5 сюда, 3 сюда. Вот. Вот, то, что я говорил. Уровень угрозы. То есть лужа у тебя уже, наверное, будет к этому времени. То есть максимально, чтобы была бы повышенный уровень угрозы. И потом, ну тут вот, ну не знаю. Насколько вот важен defense skill, потому что я лично я не танковал. Поэтому тут я бы вот выбирал бы либо вот дальше идти улучшение вот блок щита. Хотя, секундочку. А, тут еще его, по-моему, изменили. Increases the amount of damage absorbed by your shield by 10%. It has... Понял. Да, тогда это надо 100% вкачивать. Вот этот вот талант. Пока что только один пункт. Потом вставляешь 3, наверное, туда. Потому что этот талант тоже изменен. Improved Seal of Justice. И 3 пункта в этом таланте, соответственно, будет таунтить именно Judgment. Вот этой вот печати. Это будет еще один таунт. Очень полезно. И тогда уже до конца вкачиваешь, наверное, вот этот вот щит. Потому что тут, я смотрю, он еще ману восстанавливать будет. При каждом блоке он будет восстанавливать ману. Да. Это прикольно. Тут же еще же эти шаманы могут танчить. Я уже сколько подземелий прошел, были шаманы-танки. Так что вот эти вот два таланта must have. Думаю, кулдаун для тана не обязательно. Дальше, я думаю, Holy Shield просто вставляешь. Потом 4 таланта в Reckoning. Потом можно и вот этот вот вставить, наверное. На увеличение урона от одноручного оружия. И, конечно же, потом максимальный талант. Вот. Так, плюс-минус будет выглядеть. Начальная ветка. По протпалу. А вот дальше остается сколько? 20 талантов? Вот честно, вот не знаю. Можно уже пойти в какую-нибудь другую ветку. Типа вот, я не знаю, ну, допустим... Если ретрик, типа так. А вот в Оули, я не знаю. Если хочешь, можешь добавить 5 пунктов, либо увеличить силу, либо увеличить интеллект. Так, меня там не кикнули. Так, все нормально. Хоули. ОЕ фарм. Был какой-то, да, там АОЕ фарм. Это там, по-моему, надо было... По-моему, там надо было, да, идти в full прот сначала, а потом в холле паладина. Хорошо, допустим, тогда убираю таланты Retribution паладина. Что-то припоминаю, да, я еще когда вот запускали классик, я играл тогда именно, вот, фармил голду с помощью прот-холли паладина. Тогда, наверное, все-таки интеллект можно тут добавить. Здесь... Тут, наверное, по желанию. Либо взять вот этот вот талант, который, естественно, убирает прерывание каста заклинания, да, если отхилиться надо будет. Но это уже на свое усмотрение. Либо повысить силу. Тут я не знаю, какой важнее. Ну, допустим, вот этот вот я возьму. Неважно. Что там дальше? Аура. Аура, по-моему, нафиг не нужна это. У паладина будет всегда включена Devotion аура на броню. Что тут еще у нас? Ну, в принципе, резист фирует все вот это больше ПВП. Улучшенный лох. Ну, хз. Тоже такое себе. В
принципе, я могу... Можно даже сюда еще 5 сил вот так вот вкачать. А потом, допустим, Illumination. Честно, вот не знаю, как-нибудь вот что-то можно придумать. Там уже чисто вот на свое усмотрение. Я просто больше еще ориентирован на PvP игрок. Но, в принципе, можно еще не идти даже в холле, а еще подкачать немножко прот паладина. Допустим, добить 5-й талант Reckoning. Вот эти вот, может быть, вкачать. 5 сюда, может быть, даже. Это вообще прям превратит, я думаю, паладина в консервную банку. И вот только тогда уже можно, допустим, перейти вот того же Холика. Не знаю, я бы, наверное, все-таки вот по 5 очков просто увеличил бы статы. Поэтому 5 интеллект, 5 сила. И последний талант уже, ну, вообще это рандом прям. Куда угодно. То есть это вот такое вот мое видение. Вот я в чатик скину. То есть, в принципе, да. В принципе, наверное... Вот этот вот больше билд тут прям вообще превращает паладина в самого такого стойкого ПВЕ танка. Но можно из него какого-то гибрида сделать. Там уже тоже надо будет думать. Там, правда, в ссылочке я оставил так, что вот последний талант, чисто вот рандом можно выбрать. Можно даже вот ту самую ауру поставить, которая в холле ветки сейчас. Просто ради, не знаю, ради прикола. Ого, интересно. Неплохо. Бесплатные чарки. Так, ладно, погнали. Сейчас библиотека. Посмотрим, сможем ли одолеть. Не понял. Хераси. Это что за бред? Они что, все хилят? Нихуя. Блин, я не знаю, сможем мы это или нет. Они же тупо спамят хил. Отлично, единогласно согласились, что пойдем лучше в Гномериган.
Мне как раз туда все квесты собраны. Ну нафиг. Насчет, кстати, переделок. Я там как-то, не помню, на первом своем стриме по Red Triple 1 или по второму, я уже забыл, говорил то, что тут же еще и печать переделали. А, по-моему, единственная печать, которую переделали, это вот Seal of Crusader. Раньше, по-моему, она накладывала дебаф, который увеличивает входящий урон от холи магии. Но сейчас его убрали просто потому, что у паладина есть Crusader Strike, который накладывает этот дебаф. А у печати крестоносца сейчас вот немножечко какой-то другой эффект, который я сначала не понял, а потом понял. Потом как понял, это оказывается то, что вот если нажать Judgment, во время этой печати есть вот шанс довольно большой высвободить эффект, который наложен на оружие. То есть вот он. В данном моменте вот у меня меч из данжа. И у него эффект отравить врага там на несколько секунд, то есть доту повесить. И, соответственно, вот этот вот эффект как раз-таки и будет высвобождаться с помощью печати крестоносца. И тут, соответственно, сразу же вспоминаются другие эффекты, там, я не знаю. Мне тут один паладин вот, стоило мне только зайти, он мне тут же начал говорить то, что он ждет не дождется, как он выбьет этот топор из библиотеки. Ой, не библиотеки, а армори, короче. Вот. Вот этот вот топор. Из данжа. Из Ирода выбивается этого босса. Это второй данж монастыря. Там же он заставляет тебя крутиться. Да-да-да. По сути, это для ОЕ. Фарма. Еще в классике там собирались воины, паладины просто в пятером и именно с этими топорами. По сути, это обилка воина, вот, которая появляется в личе. Единственный минус, когда ты крутишься, ты не можешь двигаться. Ты просто крутишься. Но вот интересно, как вот этот вот эффект, он будет срабатывать именно с этой печатью. То, что тут написано, вот... Unleashing the Seal's energy has 15... То есть в 15 раз. Higher chance to trigger all proc effects on your weapon. То есть в 15 раз увеличивает именно шанс прока. Это прям, ну не знаю, сколько крутиться он будет. Не, это чисто рандом. Я как-то в классике тоже его выбивал. Ну, бывало действительно, что часто прокало. Бывало, ну не очень, но... Я бы сказал, стоит того. Даже если бы эта печать не была бы переделана, такую печать, которая она сейчас вот на Туртле есть, все равно этот топор стоит того, потому что, ну, хороший прок, действительно очень хороший. А так, что тут еще изменено? Я уже и не помню. Ну, то, что добавили две способности, причем, кстати, это базовые, это не именно ретрика, это у любого паладина будет, то есть даже у прота, по сути. На 8-м левеле, по-моему, Crusader Strike дают, Holy Strike, квест в Штормграде с 10-го левела дается. Тоже рядом у тренера, там другой чувак только. Вообще офигенно. Не приходится автоатаками мучиться.
До 30 левела. Но, в принципе... Ну, как сказать? Если воспринимать ретрика чисто вот как боевую единицу, только вот как боевую единицу, которая только сражается, тогда, наверное, все-таки да. То есть ты зависишь от прока печатей. То есть в классике вот вместо вот благословения королей была вот эта вот печать. Ее просто поменяли местами, чуть-чуть ниже опустили еще. Я ее получил на 30 уровне как раз, на черепахе. А вот это вот благословение королей, по-моему, где-то вот в прот ветке было. Не знаю, где она тут была. Не помню. То есть одна печать появлялась. А так, ну да. По сути, ты только жмешь вот печать и правосудие. Так. Надо бы попить, купить. Просто я часто встречаю тех паладинов, которые вот приходят в данж, они бафнут вот в начале, и все. И если ты им не будешь напоминать, то ребята больше тебя не бафнут. Они увидят, что у них баф заканчивается, и они будут только себя бафать. Отлично, у меня такой опыт уже даже здесь был. Отлично, так я отличаю хорошего паладина от плохого. Хороший сразу по таймингам начинает ребафать людей заранее. Но еще все-таки, помимо всего вот этих вот тупо печатей, все же таки у паладина есть вот эти вот заклинания типа бабла, Blessing of Protection, допустим. Поэтому, ну, стоит, наверное, все-таки воспринимать паладина не то, что вот как тупо ДД класс, а именно вот как все-таки саппорт, который может много чего сделать. И похилить, и кинуть вот этот тот же боб, и при надобности вообще пожертвовать собой. То есть вот заклинание Divine Intervention, оно вообще еще с оригинальной классики. Бабл на 3 минуты, но ты жертвуешь собой. Так, что у нас там? Потихоньку идут. Ну, смотря с какого данжа хочешь начинать. Если по классике, с мертвых копий, то... Ну, вроде как в основном всегда люди говорят 18-й. Это прям вот обязательно. Нужно иметь хотя бы 18-й как минимум. Но я бы сказал, то, что на 18-м левеле там именно начинаются мобы такого уровня. То есть они уже будут желтые для тебя. А вот концовочка там, вот когда будет Last Boss, ну такое, будет немножко сложно. Если у тебя вся группа из 18-х, тогда это будет небольшой такой вызов. Будет часто мана кончаться, или будете и вайпаться, наверное. Особенно там у последнего босса в мертвой копии.
Там у него присоединяется охрана. Сколько там? 2 человека. С самого начала у него рядом стоят. Потом во время боя еще 2 появляются. И потом вроде еще 2. Как-то так. И предпоследний босс тоже, ну, такой довольно сильный. Поэтому если вот желтый левел, то, ну, 18 как минимум. Но я бы советовал, допустим, в мертвую копию идти на 20-м. Потому что обычно на 20-м уже будет тир какой там. Начинается тир 3. Талант. Получится у тебя уже будет редаут. Будет точность увеличена. И чутка еще сможешь вот набрать брони. Ну и плюс, конечно же, там новые обилки. Возможно, на 20-м появится лужа. Я вот честно, я сейчас не вспомню, на каком она у меня левеле появилась. Я бы еще, когда, допустим, группу собирал подземелья, наверное, обратил бы внимание на уровень хила. Потому что, допустим, я всегда чутка нервничаю, если хил, допустим, набирает только лишь какой-то... Так, где вход-то? Какой-нибудь минимальный требовательный уровень для подземелья. То есть вот если те же мертвые копии, Dead Mines, то если хил 18 левел всего лишь, но не стоит от него многое ожидать. Допустим, у паладина на 18 левеле будет только одно заклинание, по сути. Вот, Holy Light, которое кастуется 2,5 секунды. То есть, ну, много от этого ожидать не стоит. Флешка появляется вот как раз-таки с 20-го. Поэтому хила тоже стоит брать чутка побольше уровня. Так, а мы хоть ищем еще одного или нет? Спросим, как гильдия. Сколько там онлайн? Ля, почти 1000 человек. Это я еще в той же самой гильдии, которая закидывает игроков, когда они только вот появляются с первого левела. Найс. Так, а вообще онлайн какой у нас? Почти 3000. Вообще отлично. И как ни странно, никто не хочет. Что-то я удивлен.
Так, ладно, мне надо отойти на пару минут. Так, все, я тут. Я тут еще так подумал, что касаемо подземелья вообще в среднем по уровню. Можно просто тут заходить. Тут есть встроенная программа. Что-то наподобие ЛФГ. На что-то наподобие ЛФГ, как вот в этом, в Личе. Тут, по сути, показывает уровень, какой нужен для подземелья. И плюс-минус, ну, так. Вот если мы пойдем сейчас в Гномериган, я 31, тут 29-38. Я так понимаю, тут, наверное, показывают, при каком левеле уже, наверное, будет большинство. Большинство, наверное, трэш-мобов и вот боссов серого левела, если вот 38 пойдет туда. То есть, ну, плюс-минус, допустим, на 29-м, наверное, все-таки не стоит идти, вот, к примеру, в тот же Гномериган. Даже, наверное, для меня 31 будет чуть-чуть маловат, может быть. Я подзабыл, там, какого уровня будет последний босс. Вроде бы 34-го. Ну, наверное, главное, чтобы быть, наверное, на пару левелов чуть выше, чем вот требуемый, чем требуемый уровень. Это во-первых. А во-вторых, это, конечно, взять все квесты. По возможности прям. Все квесты, которые есть на какой-нибудь конкретной подземелье. Тем более, учитывая, что Черепаха это кастомный сервер. Тут дофигища кастомного контента в плане квестов и вот прям доработки локаций. Ну, вот, к примеру, пример. Вот. Wetlands локация, да? Болотина по-русски, по-моему, называлась. Вот, создали вот дополнительную мини-локацию здесь вот. То есть это база тут дворфов, тут даже есть точка полета. И здесь начинается какая-то еще крепость людей. Там куча квестов. Просто самые обычные квесты. Типа вот, пойди да убей кого-нибудь, собери там что-нибудь с них и так далее. Классики. Вот всегда мимо этого
аэропорта летим. Вот. Мимо аэропорта Стальгорна. И вот теперь туда можно, кстати, физически тоже попасть, потому что там есть точка полета открыта. Там тоже квесты есть. И вот точно так же есть кастомные квесты на данжи. К примеру, я вот пару дней назад ходил в подземелье Shadowfen Keep. Это у нас вот здесь вот крепость Темного Клыка. У Альянса там квестов, по-моему, вообще 0 было, наверное, в оригинальной классике. Я же туда шел просто потому, что мне надо было сделать молот для паладина. Ну и плюс 2 квеста было. Оказывается, я вот чисто случайно вот нашел. Зашел в Штормград, и где-то вот здесь, по-моему, в квартале магов, вот в башне магов, там просто чувак наверху взял, дал 2 квеста. Именно в подземелье. И с него заодно вот за один из квестов я получил вот это вот колечко хорошее. Типа, ну а почему бы нет? Отличное кольцо. Поэтому квесты здесь очень важны. Так, 2 чувачков есть. Кто там у нас? Танк еще идет. Поменяю музычку. Включу что-нибудь свое. Так, пара квестов, значит, у нас Гомергане будет снаружи. Главное их сейчас не забыть. Так, окей, ну у танка все есть. Сделано. По-моему, разбойник тоже. Разбойник и друид тоже. Я что, единственный, что ли? Серьезно? Так, дата rescue. У кого-то помимо меня есть. Ну, допустим, поделюсь. Так, кто-то взял. Так, это у нас цепочка. Grand Betrayal. Всех есть. Окей.
Блин, прикольная штука, мне нравится. Все время, когда прокачиваю инженерное дело, всегда создаю себе подзорную трубу. Так, ну что там? Ладно, можно, в принципе, начинать потихоньку. Наружно пока что сделаем, чтобы можно было сразу в данж пойти. А то я смотрю, видимо, я еще, видимо, кто-то один только должен был сделать эти квесты. Backdoor key. Так, что тут вообще? Что-нибудь другое поставлю. Так, если я помню, один квест где-то здесь на платформе наверху. Да, вон. Надо что-то там нажать и взять карту. И босса убить, которого я попытался, кстати, вчера в соло взять. You must possess a white punch card. А, она, по-моему, выбивается с мобов. Точняк. Ладно. Вот этого чувака я пытался в соло убить. Как-то не получилось, не фартануло. Просто наносит по 100 урона, и плюс еще спаунятся какие-то тараканщики, которые сбивали мне каст. Еще и стан, да. Когда я пытался отхилиться на ЛХП, меня просто застанил на секунд 5. ГГ. Я второй раз не пытался. Так. Отлично.
Трэш-то весь убит. Да, всех поубивали. Ладно, внутри, наверное, достанем. Тогда я вернусь, активирую. Что тут с картой, короче, цепочка. Довольно длинная, тоже бесючая. Достаешь карту, потом в данже нужно активировать ее в разных местах. Получаешь там другую карту. Так, теперь это надо активировать на верхней платформе. И потом в данже, там, я не знаю, два раза надо в разных местах активировать еще. И потом в конце получается вот такая вот Prismatic Punch карт. Так, ну и что он стоит? Я вот подумал, если мне Full Retrик не понравится, который вот именно туртулвовский, так сказать, я вот либо сделаю Рэк Бомб 0.2526 сет, или все же даже попробую чисто из интереса вот к последнему таланту в прот ветке. Учитывая, что у него такое простое описание, неужели у него никакого КД нету? Холли ветка, кстати, по-моему, вообще не претерпела никаких изменений, вот кроме того, что и перенесли ауру из ветки ретри в ветку Холли. А лужу, как я и говорил, сделали базовой способностью. По-моему, больше тут ничего не изменили. Да, вроде все то же самое. КД может быть разве что у Холли Шока. Какой-нибудь другой, я не помню. Какой был КД в классике. 20 секунд. Хз.
Так, ну что, идем? Я еще на форуме в каком-то читал то, что здесь изменили ту часть в Глумеригане, где нужно подрывать какие-то туннели. Это вот... Вот это вот, по-моему, вот эта часть. Там подрываешь туннели, появляется потом босс, который в итоге никакого лута особо не дает. Вот ему, по-моему, добавили какой-то лут, как раз-таки. Там уже плюс-минус, не знаю, полезный он или нет. Покажет ли Атлас лут этот кастомный. Так, Гномериган, Грубис, да. Какой-то вопросительный знак стоит. Стит. Ринг. Не помню, на самом деле. По-моему, в оригинале вот только перчаточки давали. А все остальное вот это вот. Топорик, ботинки, вот это вот колечко. Это уже чисто кастомные вещи, по-моему. И я так понимаю, мы, наверное, сюда тоже пойдем, в эту вот переработанную часть. Ну да, точно, нужно всегда помнить, то, что когда ты сражаешься, лучше вот в той пещере не стоять, потому что когда взрыв произойдет, камнями это засыпет, и все, и создастся невидимая стена. Уже не выберешься. И все, и ГГ. Тогда уже придется камень возвращения использовать. А вот насчет взрыва динамитов, не знаю, что-то пишет вот там, говорит то, что бомба шотает. Ничего себе. Вот этого как-то я не помню. Неплохое место, чтобы фармить эту штучку для квеста.
Так, что у нас там за зелье? Угу. Ну, неплохо. Обычно в этом данже самый бесючий был вот этот вот квест. Он где-то начинается вот в нижней части, когда спрыгивать надо будет. Там чисто у стены штучки надо собирать. И, как правило, не хватало всегда игрокам, потому что они, по-моему, даже не респаунились вообще. Каждый боролся за свои. Быстрее лутал. Надеюсь, что здесь будет все иначе. Я эту часть, кстати, очень давно не делал. Не помню, вот сейчас должен босс выйти или нет. Уже и позабыл. Обычно мы всегда скипаем эту часть, потому что лут не был достойный. А, вот и босс. Ну, не знаю. А разбойники могут носить топоры? По-моему, нет. Не помню. Ножи, мечи. Потом эти кастеты. Вот топорики. Как-то что-то я не помню. Но нормально. Вот ботинки хорошие тут еще падают. И вот колечко. Как раз для друида могло быть. Так, а где Рога? Ого. Единственная, кстати, проблема, с которой будет вот сталкиваться паладин, не знаю вот насчет
Правда, как вот с этим будет сталкиваться прот паладин, учитывая то, что вот, здесь вот изменили талант, вот с щитами, да, который вот я сказал, обязательно взять. Учитывая, как он там будет блокировать и восстанавливать ману. Я вот не знаю, как тут будет проблема вот с той самой маной. Потому что вот если ты спамишь постоянно Crusader Strike, то мана, ну, просто уходит в нулину быстро. У меня было так, что вот, пока ты одного просто ковыряешь моба, ты тратишь, не знаю, ну, половину, а то и больше бывает маны. В зависимости от того еще, если промахиваешься или нет. Здесь так в ретрику ветку тоже добавили, вот. То, что я сейчас вот смотрел талант. У меня уже 1 пункт взят. То есть правосудие вот этой вот печати, печать повиновения, будет восстанавливать ману. И то только с вероятностью в 90%. Поэтому тоже интересно, как это все будет работать. Насколько полезно, скажем так. Я, кстати, поэтому только и бафую себя всегда. Именно вот Blessing of Wisdom. Кулаком я почти никогда не пользуюсь. Иногда каску использую. Ну да, и если еще говорить о луже, точно, я лужу очень редко использую. Хоть это отличный способ для заливания. Но, блин, как же она много маны жрет, это просто кошмар. Лужа уже чисто вот как раз таки подходит для прот ветки или прот холли ветки. Вот когда я фармил данжи для голды, я вот ходил на в эти в данжи low level. Вот, допустим, тот же Shadow and Keep, крепость темного клыка. Там я фармил эти редкие вещи синие для твинков и продавал их. И там вот как раз таки очень хорошо подходила лужа. А вот ретрик он как-то ну такое. Только если, допустим, используется ранг 1 и чисто в PvP, чтобы подсветку давать на разбойника. Так. А вот это что за квест? По-моему, эскорт? Если не ошибаюсь. Так, ладно, надо прочитать. А то я взял его так. Я думал, я не знал, что он за мной побежит. Так, где он, где он, где он?
Define Mess. Rescue Kernobi. Escort Kernobi to the Clockwork Run exit. Так, ну надо к выходу, наверное, тогда. Да, об этом квесте я совсем позабыл. Точно. Как хорошо, что здесь очень много квестов. Целый списочек. Иначе я бы сюда не пошел. Да, если я не ошибаюсь, то где-то снаружи есть выход. Точнее, не выход, а портал, которым гоблины пользуются. Он типа делает телепорт отсюда в Бути Бэй. Чё? Это что было? Ну, пиздец. Ё-моё. Что-то вот об этом боте я совсем забыл. Хотя не помню, чтобы он был. Бред. Довести чувака до конца, а потом просто смотреть, как его убивает бот. Класс. Ладно. Хрен с ним. Вот эти вот штуки надо лутать. И вот я надеюсь, что они потом будут спавниться скоро. Так, новая карта. Теперь синяя. Понятно. Так, это ну что было? Ну, это просто какая штука.
Тут, по-моему, еще трэш мобов падает. Что-то падает. Квест дает. Так, ну и что я сделал? Квест, что? Про него тоже не помню, что он там дает. Видимо, ничего. Так. Блин. А кого надо было использовать тут? А, пока жив. Точно. Еще не сразу заливается. Radioactive Fallout. А там что? Vicious Fallout. О, все, залутал, отлично. То я уже что-то нервничать начал. Совсем забываю, что да как. Я раньше знал практически все квесты в данжах наизусть. Во всяком случае, в стартовых данжах. О, как мы его изи убиваем. Просто пару секунд. О, серьезно? Что-то вообще не почувствовали. Так, лутаем. Делиться не буду. Нахер оно надо. Так, надеюсь, не заметит. А танк что-то у нас без щита, я смотрю, сейчас бегает. По-моему, даже с самого начала. Хорошие перчатки, кстати. На кастера. Вот, кстати, сейчас вот начнутся у меня типичные будни паладина, какие могли бы быть во времена настоящей классики.
маны нету, ты просто автоатачишь. И все. Используя печать. Ждешь, пока она прокнет. Целых 30 секунд. О, нагрудник. Отлично. Я его 100% беру. Что у меня был нагрудник 16 левела, внимание. Я уже 31. Тут хотя бы... Ну что он дает мне? Плюс 3 стамина. Нормально. Хоть что-то. А то у меня шмота, правда, уже устарел. Нагрудник 16-го. Перчатки 24, ну еще ладно. Штаны, кстати, вот из первого подземелья, кстати. Из мертвых копий. Да. Наручи всегда были, ну, такие себе тоже по качеству. Хорошенький крит только что был. Если не ошибаюсь, вот с этого трэша, вот именно вот с этих вот не элитных ребят, с инженеров, по-моему, падает какая-то вот... Не помню, как она называется. Проводка какая-то, если перевести на русский язык. Infused Wiring называется предмет. Если не ошибаюсь, по-моему, как раз-таки в классическом Варкрафте он очень хорошо ценится. Но эта штука крайне редкая. Она вот вроде применяется для инженерных изделий. Там высокого уровня, там когда вот максимальный уровень инженерного дела, когда уже 300 будет. По-моему, там эта вещь используется. Или для квестов тоже. Вот я никогда, по-моему, не видел, чтобы она выпадала. Ничего так пачку он взял там. А я еще пью. Так, меняем гранаты. Вот хорошо, кстати, то, что больше никто не делает этот квест, никому он не нужен. Только одного человека, по-моему, если не ошибаюсь, это воин, да. Вот. Я уже 7 штук собрал. На обратном пути еще проверю. Может быть, они появятся снова.
Так. Что-то больше их нету, не вижу. Блин. Ладно, попьем. Сейчас тут скоро начнется следующий босс-файт. Босс, который дропает, по-моему, ключ, который открывает вход к последнему боссу. Это у нас вот этот вот, по-моему. Да, вот он, этот ключик. А лут у него, ну, такой себе. Для разбойника сойдет. Для хила вот хорошие наручники. Наручи. Кольцо такое себе, у меня кольцо лучше. Так, а вот эти перчатки я возьму. Это дяде надо. Уж лучше интеллект, чем дух. Колечко. Неплохо. Так, красная карта есть. По-моему, еще осталось либо одна или две. Одна или две карты. Не помню. Так, ну здесь мы обычно прыгаем. Правда, куда-нибудь туда. Как правило. Но посмотрим, что захочет делать танк. Ну да, все как всегда. Такая же тактика и раньше была. Сначала сюда прыгаем, потом вниз. И начинаем чистить по чуть-чуть. Коридорчик. Так, патруль. Интересный дебаф. А, это пискипер, да. Тут у роботов интересные, кстати, дебафы есть различные. По-моему, это не единственный. Поэтому причин, чтобы ненавидеть это подземелье, ну... много. У любого появится. Так. Security Delta Data Access Card. А куда ее вставлять? По-моему, в один из этих вот этих же протоколов, или как это
назвать. Куда по квесту, наверное, надо вставлять, вот туда же. Вроде бы. И, возможно, эта штука мне даст какой-то рецепт по инженерному делу. Если я правильно помню. А может быть и нет. Так, а там что? По-моему, там не надо идти туда. Там просто выход боковой. Вот тут, кстати, начинается моя самая ненавистная часть. Потому что вот эти вот ребята, агенты Дракайрон, вот эти вот дворфы, они мины выкладывают, а эти мины, они взрываются и наносят просто дофигища урона. Я уверен, что это то самое место, где вайпались все, если не многие. Кстати, вот насчет танкования. Вот мы уже практически доходим до... Ну, почти. Почти до конца. То есть остался, наверное, один босс вот боковой. Тут еще боковой коридор надо будет зайти, там по квесту и босса убить. И ласт босс. Вот мы уже большую часть, во всяком случае, прошли. И тут в среднем, ну, 31 уровень. Я пришел сюда на 31. Тут, судя по левелу, показывает то, что как бы 31 даже не очень. Ну, не знаю. Наверное, все-таки лучше всегда на 1-2 левела выше, чем рекомендуют. Тогда будет всегда стабильно. Стабильный успех. Без вайпов. Тут всегда надо прижиматься к стенке, когда ходим. То, что мало ли могут вот сагриться те, которые внизу могут бы. И тогда они просто притаранят паровозиком всю ораву к нам. А вот и вещь, которая квест дает. Отлично. Так, figure out. Мгм. Это надо будет сдавать. Надо будет вернуться потом назад и сдать.
Где-то в середине там подземелья, где-то безопасная зона. Так, ну вот, по-моему, это последний кусок с квестом по карточке. А наверху, вот на втором этаже, тут будет босс. Он где-то вот тут на балконе. Так, это у нас будет Краудпомелер. Вот этот вот чувак. То есть самое лучшее вот оружие вот у него для друидов. Это то самое оружие, которое друиды фармили просто пачками, чтобы успешно рейдить. Именно ферал друида. Там активный эффект у этого оружия повышает скорость атаки, по-моему. Да, скорость атаки на 50%. 30 секунд. Но минус в том, то, что это можно использовать всего лишь 3 раза. И потом шмотка бесполезной становится. Так, потом у нас что остается? Вот Dark Iron Ambassador, это, по-моему, рарник. Я его вроде бы даже ни разу не видел. Никогда не попадался. Да и, в принципе, награды с него, ну, какие-то не очень. И все, потом, по сути, все. Last boss. Топор, он, скажем так, ну такой. Плюс-минус. Но по сравнению с моим мечом, это будет хороший апгрейд. Да, тут вот у каждого робота свой эффект. Вот этот вот связан с ледяной стихией, он, соответственно, будет стрелять ледяной херней. В этом весь прекрасен данж. И в этом он весь бесючий. Так, вот мы подошли к боссу. Ну, вроде тоже такой обычный, просто его запинать надо. Все-таки это не ритейл. Никакая тактика вроде особо не нужна. Изи. Молот. Ну, урон в секунду, конечно, он хороший. Но сам вот общий дэмэдж такой себе. Чисто вот для ферал друида.
принципе, правильно, отдать друиду и все. Даже если он хил, ему эта шмотка пригодится. Так, ребафаемся, ребафаемся. Так, ребафы есть. Теперь идем на ласт босса. Что у нас тут по квесту? Да, нужно убить ласт босса. И я его выполню. А, точно, я забыл. Тут же квестовая шмотка. Она на время. Ох-ох. Хорошо, что вспомнил. Но, в принципе, до конца успеем. Меньше осталось. Чисто полчасика. Поэтому время не истечет. Да, для колечка надо будет просто вернуться. Блин, тут такая вот эту верхнюю часть подземелья показывает. Вообще неудобно. Сколько там, наверное, один поворот остался. А, блин, рефлекс. Так, это было близко. Успел кинуть боб.
Так, ну вот потихоньку, значит, подходим к комнате с лотбоссом. Тут осталось чуть-чуть зачистить. И все, по сути. Там внутри разве что еще будет немножечко охраны. О, а вот эта штука, кстати, о которой я и говорил. Она выпала. Used wiring. Вот эта вот штука, она будет стоить немало. На аукционе, по-моему, вот в классическом Варкрафте она очень важна. Фига везунчик. Посмотрим потом, сколько она стоит. Что сейчас у меня особо денег нет, поэтому я лучше продам ее, наверное. Ну что, погнали, Last Boss. Ну, думаю, мы его изи развалим.
Да, вообще изи. Кажется, босс занерфлены. Не хочется просто бежать с нуля. Просто знаю, что квест сдается где-то в середине, но мы спрыгивали. А если мы спрыгивали, значит, между тем моментом где-то будет мобы. Так, пока еще 2 часа показывает. Отлично. Ну, сейчас я быстренько попытаюсь сдать. Так, и как тут подниматься? Так, еще раз надо посмотреть. Что для 40 левела.
Так, и как там надо было? М. Наверное, сюда. Блин, 10-слотная сумка. Я как раз сегодня потратил деньги. Вот именно сегодня. Чтобы купить на аукционе. Досадно. Так, ну вот. Так, выход там. Ну все тогда. Убиваем вот этих, и хил может идти, если ему надо спешить. Да, там уже мы зачистили. Так, чтобы это задать квест, надо, по-моему, как раз-таки вот эти вот штучки. Играем Encrusted Object. И вот сейчас вот сможем сдать. Я получу, по-моему, квест на кольцо. Точнее, кольцо, которое дает квест. И его я сдам уже в этом... в этом... в Ironforge, столице дворфов.
Так, окей, допустим. Что-то я не понимаю. Так. Что-то я как-то не совсем понял. Вот. Так, ну вот, вроде бы все. А вот что с этой картой делать? Вообще не понял. Ладно. Короче, ладно. Ну все, тогда ладно. В подземелье больше делать нечего. Не буду тут бегать, искать способ для вот этой штуки. Годнота подъехала. Легендарная музыка.
Так, ну что ж, отлично, тогда побегал я сегодня по подземельям. По шмоткам, ну тоже неплохо. Выбил с трэша ботинки. Выиграл причем. Ролили 2 человека. Зеленку поменял. Нагрудник тоже. Вот, нагрудник и перчатки. И сейчас еще квестики сдам. 300 левел апнул, точно можно идти к тренеру. Ну да ладно, это уже я сам сделаю. В общем, ладно. Спасибо всем, кто смотрел. Был рад зрителям. Был рад пообщаться. Всем удачи.